Добрий вечір, це програма Гаряча лінія прямий ефір. Мене звати Дмитро Клименко. Останні сім місяців головним завданням для суспільства України було відстояти свою державу, свої кордони та відновити армію. І сьогодні ми бачимо, що всі інші проблеми відійшли на другий план. Але і експерти, і політики, і журналісти говорять про те, що ситуація, наприклад, в економіці, в житлово-комунальній сфері, в фінансах країни, показує ті показники, які були, наприклад, у 13 році ще за команди Януковича. Політики говорять про те, що якщо сьогодні не відбудеться кардинальних змін у всіх сферах життя країни, паралельно із основним завданням, збереженням територіальної цілісності країни, нас чекає нова революція. І спеціально сьогодні ми запросили до нашої студії нового заступника міського голови Житомира Едуарда Кругляка з питань житлово-комунальної сфери, аби цей фахівець нам розповів про те, які мають відбутися зміни і як це буде відбуватись. Добрий вечір. Добрий вечір. Перед тим як ми розпочнемо нашу розмову, ми подивимось відеосюжет, де ми зібрали думки людей, які так чи інакше причетні до житлово комунальної сфери. Це депутати, громадські активісти, це люди, які займаються проблематикою ОСББ. І от вони сьогодні скажуть свою думку про те, що необхідно змінити саме в системі ЖКХ Житомира. Давайте подивимось. Що варто змінити у системі жкг Житомира, ми Запитали у громадського активіста Дмитра Ткачука, очільника асоціації голів ОСББ Ігора Скарапада та депутата міської ради Олександра Величка. Ці люди щоденно стикаються із численними проблемами у цій сфері у зв'язку із специфікою своєї роботи, але на відміну від більшості громадян вони пропонують свої варіанти розв'язання цих проблем. Однозначно, я думаю, не викликання косуню потреба заміни керівника управління житлового господарства, тому що Ця людина, якби має, окрім свого професійного шаленого досвіду ще і шалений досвід непорядних діянь в своєму дітищі, Також я переконаний, що сьогодні потребує заміни половина складу начальників жеки. Бо люди, які роками були в системі, сьогодні просто неспроможні змінити свою свідомість, в якісь якби короткі сроки. А ми сьогодні не маємо розкоші й можливості затягувати це на довгі навчальні пояснювальні роботи. Радикальні кадрові рішення у системі підприємств Житлово-комунальної сфери підтримав і депутат Олександр Величко. Поки людина знає, що вона працює до смерті на своїй посаді, і начальник управління її прикриває в будь-якій ситуації. Сподіватися, що вона буде працювати якісно, абсолютно не доводиться. Крім кадрових рішень, має змінитись підходи до організацій претензійної роботи, тому що об'єми заборгованості із комунальних платежів постійно ростуть. Зараз має з'явитися мотиваційна система, яка стимулюватиме людей розраховуватися за борги і факт. Тично дасть резерви для розвитку інвестицій в галузь ЖКХ. але всі ці зміни нічого не дадуть, якщо рішення ухвалюватиметься під килимно. Олександр Величко наголошує, що лише публічність у цьому процесі стане причиною руйнації всіх корупційних схем. А що я маю на увазі? Якщо це якісь тендерні торги на визначення підрядників на виконання капітальних ремонтів, то ця процедура має відбуватися публічно. Сюди мають бути допущені не тільки ті, хто зручно щоб там був, і хто вже багато років ці ремонти виконує з різних причин. А це має бути достатньо широкий загал, і тоді, по-перше, можна і на ціні економити на вартості цих робіт, по-друге, на якості, і тоді корупційні речі мають відходити. Більше того, залучення громадськості до процесу прийняття рішень допоможе сформувати реальну картину потреб у коштах у тому чи іншому будинку чи прибудинковій території. Коли розробляються проекти на капітальний ремонт, наприклад. Мешканці мають бути до цього долучені. Тобто, мешканець в дворі краще знає, йде йому заасфальтувати оту смужку асфальту ніж начальник управління, сидячи в кабінеті. Неодноразово на цьому наголошував. Є обіцянки, що це буде, немає. І депутати, і громадські діячі зійшлися на тому, що сьогодні надзвичайно важливо запустити процес модернізації житлового фонду міста та його обслуговування, зокрема створення ОСББ. А для цього необхідно організувати роботу із мешканцями багатоквартирних будинків. Люди повинні. Вже зрозуміти сьогодні, що їхні будинки це не будинки ЖЕКів чи держави, чи міської влади, яка повинна доглядати. Люди мають своє майно, це їхнє майно, і вони повинні приймати е, власні рішення щодо його утримання. І щодо його обслуговування, ігор Скоропад переконаний, що аби запустити цей процес, необхідно проводити відповідну інформаційну кампанію, а головне забезпечити фінансуванням програми створення ОСББ, а це буде найкраща реклама. Ну взагалі, то це потрібно безумовно вирішувати навіть на державному рівні. Але деякі міста вже вирішують такі вирішили навіть ці питання. Наприклад, у Луцьку це взагалі вже якби навіть не стоїть це питання на порядку. Денному те, що система житлово-комунального господарства сьогодні потребує реформування сумнівів, не викликає ні у кого. Але як це зробити без зміни виконавців, невідомо. А залишати все так, як є, просто неможливо. Люди корумповані, якби система гнила, якби і не можна буде її модернізувати при тих же самих кадрах, по тих же системах, які сьогодні існували, тому що ніякі фінансові вливання при неефективному їх використанні не дадуть очікуваного результату. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете до нас до, до нашої розмови долучатись. Телефонуйте нам на номер 228966, задавайте питання та коментуйте. Якщо узагальнити думки представників громадськості, то можна виділити три основні аспекти. Аби змінити щось, хоч бодай щось у системі ЖКГ, необхідно відкритість прийняття рішень, залучення громадськості. и, скажем так, вливання, значительные вливание, вливание финансовые в эту систему. Ваша думка, вы поделяете вот эти пропозиции? Ну, я должен сказать, что я этих людей знаю и уважительно отношусь к ним. Я думаю, что это взаимно. Конечно, они говорят серьезные вещи, это вопросы системные. И к этому будем идти. Что касается кадровых вопросов, тут говорился начальник управления, это немножко на сегодняшний день еще не мой вопрос. Кадровые все-таки кадровые вопросы решаются сегодня первое лицо города, то есть тот человек, у которого подписан контракт непосредственно с начальником управления. Что касается прозрачных тендеров, абсолютно согласен. Абсолютно. Что касается мнения Игоря Скорпада, он вообще один из специалистов в области ОСББ, и он эту работу начинал не сегодня. Тут, к сожалению, есть вот один аспект такой, вообще-то в репортаже об этом сказано было, это общественность. Вот у нас инертность. У меня сегодня с 8 утра было ряд представителей и жителей города, и по Гоголевской, 15, где много вопросов есть. Вот я со старшим дома общался. И не только по Гоголевской, 15, и по и, и, и Киевской были у меня сегодня люди. Как только заходит разговор о СББ, вот знаете, у нас либо ментальность такая, вот нам нужен царь, которому должны пожаловаться, а вот инициативу на себя брать очень сложно. И, к сожалению, Житомир сегодня по созданию СББ занимает одно из последних мест в Украине. В Украине да. И это цифры, в общем-то, известные. Поэтому мы над этим будем работать. Вот то, что планировалось, мы все-таки разработаем проект для того, чтобы было все прозрачно. Все-таки мы, наверное, создадим департамент жилищно-коммунального хозяйства. И что касается прозрачности, это однозначно при проведении тендеров. Потому Еще что сама... сегодня, понимаете, по тендерам, что сегодня государство прописало такие положения, пункты, что должен победить обязательно та организация или, или как преимущественное право, которое ниже цена. Ниже цена, мы понимаем коррупционную составляющую все остальное, но ниже цена это не значит лучше качество. И вот когда мы стоим перед дилеммой, что, допустим, там по одному из коммунальных предприятий проходит тендер и выиграет компания, которая предлагает цену, или не выиграет, а участок компании, у которой цена на 150 тысяч гривен, вроде большие цены, ниже, но эта компания находится в другом городе, я не имею права вмешиваться в тендерные вопросы, но, тем не менее, хотелось бы, чтобы побеждали и участвовали в тендере житомирские компании, по крайней мере, чтобы налоги оставались в Житомире, и можно было и проконтролировать, и выполнение работы, качество. А раз, а питание с иншой стороны, процесс публичности, вот, в самых тендерах, как его можно забеспечить? Однозначно, должен быть. Ну, сегодня система... сегодня, сегодня все, вся законодательная база при проведении тендера, общественность может участвовать, слушать. И чем больше будет публикации, тем больше будет открытости и разъяснения, на какую тему тендер, какие закупки проводятся, что чему это приведет, то будет лучше, конечно. Раз, давайте Я попробуем. не вижу в этом проблемы сегодня, по большому счету, тем более, что... Ну, мы чуть позже поговорим о финансовой составляющей, поэтому я отвечу на Гаразд, вопросы. Раз, э, в Житомир не мав своего заступника, а саме с цих. Питань житлово-комунальних більше чотири місяці. Грунтовно можна сказати, от проблемою підготовки міста до зими. Ну ніхто не займався. Які ваші конкретні сьогодні перші кроки, аби місто війшло в зиму? Якомога е, ви знаєте? Я вам скажу, що жилищно комунальне хазяйство це та із немногих отраслів народного хазяйства, где ви знаєте, що злобнюють ідині критикують попередників те замы, что были, я же второй раз уже в зама да. мэра, я был с 7, 7, по 9 год, по конец 9 года зама мэра. И я ни разу не позволил, как и не позволил в свое время Николай Петрович Боровец, как и не позволил там, Марцун Александр Васильевич, как не позволил Владимир Николаевич Крапивницкий критиковать предыдущих. У нас как раз в этом направлении, у нас, в общем-то, тут нет политики и уважительные отношения, потому что, ну, должны заниматься люди профессиональные. Что касается сегодняшней ситуации, конечно, основная задача в этих тяжелых условиях – это подготовка к зиме. То есть я пока даже не беру вопрос кадровый, он сегодня прозвучал, но там будет, будет я думаю, решаться. Но основа просто подготовка к зиме с учетом той ситуации, которая сложилась, с учетом основное, чтобы надо, чтобы, конечно, был мир. Потому что это, это очень влияет, и больше влияет, знаете, психологически, больше влияет, когда приходят граждане, они сегодня нервные, они сегодня, в общем-то, очень, не то что агрессивно настроены, но чувствуется у них такое настроение сложное. Проблем очень много. Не только в жилом фонде, и в коммунальном хозяйстве проблем много, потому что, в общем-то, бюджет 2014 -го года хороший. И в плане жилищно-коммунального хозяйства он хороший. Вы это что богато кошти, выделено? Относительно, да а их все освоить и нас. Так вот, я хотел это сказать, что вот бюджет хороший, к сожалению, я не критикую казначейство, мы понимаем ситуацию в стране, к сожалению, потом финансирование, которое идет, мы еще не можем закрыть те работы, которые начаты были, и переходящие объекты с 2013 на 2014 год. То есть работы выполнены, с подрядчиками не рассчитались. Поэтому, что касается, допустим, капитальных ремонтов жилого фонда, это крыши мягкие, это шиферные, это инженерные сети, которые за, в бюджете запланированы на 2014 год, даже не начинались. Поэтому в основном город готовится к зиме за те небольшие средства, которые практически налогоплательщики населения платят за обслуживание дома по ЖЭКам. и платят за обыговикость. То есть практически город готовится в целом. За властный Давайте більш детальніше поговоримо саме про теплопостачання міста. Газ не постачає Росія, ну навряд чи це питання якось вирішиться найближчим часом. Ті проекти енергозбереження, модернізації старих котелень, які є сьогодні, завдяки співпраці там із ЄБРР, іншими фінансовими інституціями, їх вистачить, скажімо так, найближчі 2-3 роки, аби диверсифікувати постачання тепла, або принаймні, скажімо так, зробити таким чином, щоб ми не настільки зелені. газу. все-таки потребно поддержка державы и можливо, ну, я вам отвечу так, что давайте про ЕБРР не говорить пока, потому что от ЕБРР не поступило ни копейки. Вот те проекты на 10 миллионов 000. евро плюс 5 миллионов грантовских, они существуют, они практически подписаны, но от ЕБРР ни копейки не поступил. Вся Переговоры, в ЕБРР, переговоры начинал я еще в 2008 году. Они вроде успешно завершены, но тем не менее, это факт и не надо, в общем-то, обманываться. Я не думаю, что до конца года от ЕБРР что-то поступит. Есть проект НЕВКО по модернизации целого микрорайона Подомбровского-30. Тепловики к этому готовятся. Тут более реально. Но э, я вам должен сказать, что город Зиме зиме Теплокоммунэнерго готовится в основном за счет инвестиционной составляющей, которая есть в Теплокоммунэнерго. Нас когда-то критиковали за двухставочный тариф. Очень много передач было, что летом люди платят, вот там гривню 6 копеек, тем не менее... Это сегодня... Абонемент, да? Абонементская плата, ну так ее, может быть, неудачно назвали. Но благодаря этому город и готовится к зиме. Те проекты, которые сегодня выполняет Теплокоммунэнерго, при всех сложностях, это альтернативная, альтернативная замена котлов будет на четырех котельных сегодня, оно реально даст возможность... По экономии газа, но опять же, тут тоже, чтобы мы не обманывали друг друга, нам правительство поставило задачу 30 процентов экономии газа, по который должен поспать на котельни. В понедельник было совещание на уровне замов министра, замов министров министерства регионального строительства, регионального развития строительства жилищно-коммунального хозяйства. Мы выезжали под руководством Заброска Геннадий Александрович, директор департамента жилищно-коммунального хозяйства обл. администрации, выезжали в составе довольно серьезном, то есть замы мэров и директора предприятий Новограда, Коростыня, Малина, Бердичева, Житомира. Заслушивали шесть областей. Конечно, мы показали цифры относительно реальные, есть над чем работать. Но вся привязка идет по объемам газа. По этой теплой зиме, что было 13-14 года, средняя температура этой зимы была плюс 3,3 градуса, хотя вот по статистике, по Житомиру, средняя температура зимы минус 1,9 градуса. То есть нас привязывают к объемам газа при температуре 3,3 градуса. Какая будет зима? Я думаю, что она будет все-таки морозная. Вот, есть вопросы, мы не стеснялись, задавали зама министра. Это связано с законодательной базой, потому что есть закон про теплоснабжение, который никто не отменял, где четко расписаны температурные графики, какая температура должна быть в больницах, какая температура должна быть в школах, в садиках, какая температура должна быть в квартирах. Поэтому никто нас не освобождает от ответственности качественно отапливать, тем более за этим смотрят и антимонопольный комитет, и комитет по правам потребителей и прокуратура. Сами люди являются? Естественно. Поэтому вот если придет какие-то нормативные документы от государства по снижению температурного режима, это один вопрос. Но сегодня мы готовимся, отрабатываем ситуации всевозможные. Может что я думаю, что все-таки до Житомира будут доведены лимиты газа, опять же, на котельни урезанные, и мы, в общем-то. Специалистами, с специалистами, с, экспертами уже не, уже не первый день работаем по отлаживанию сегодня. В конце июля, при у нас сейчас 34, 32 градуса жары, мы, в общем-то, отлаживаем, сегодня технические, технологически те режимы, которые могут удовлетворить население, и организации, я имею в виду, и дошкольные, и школьные, и лечебные, для того, чтобы обогреть их. Вы называли цифру 30%, 30%. то есть это минус. Это реально сделать, что это как? Комусь высмахнуть просто и ну, не по, по, тем мероприятиям, которые реальны, это в зависимости от того, какая будет зима. Вот реально, реально это порядка 12%, это реально. Но плюс мы уже не только совещания проводили, но сейчас плотно работаем не только по котельням, но и по ЖЭКам, по СББ, по жилищно-строительным кооперативам, по Тому минимуму, что необходимо сделать для того, чтобы сохранить тепло или на 2-3 градуса повысить температуру в домах, это, это остекление, это плотное закрывание дверей, это утепление ввода в дом. Вот на этим плотно занимаемся, практически каждый день объезды. На следующей неделе будут такой расширенные объезды вместе с тепловой инспекцией, вместе с представителями Житомиргаза вместе с руководителями жилищного управления. И мы, ну вот за неделю-полторы, конечно, сто процентов домов мы объехать не сможем, но, по крайней мере, в каждом ЖЭКе и в ОСББ побываем. Есть проблема сегодня по ведомственному жилью, особенно это касается, есть у нас такая компания «Житловик», которая еще не передала все дома в коммунальную собственность города. Есть ряд домов, которые просто не отапливались и ни один сезон. Сьогодні з житловиком щось-то діло, навіть юридично оцін сложно, ціла делегація от зараз жителів написала письма в прокуратуру, ну, дуже складна ситуація по іменно цьому конкретному відомству. Давайте поговоримо більш про самокооперацію, координацію цих дій. Ви говорили про те, що плануєте все-таки об'єднати комунальне управління і житлове управління міської ради. Що це дасть і які наслідки ви очікуєте? Ну, ям дозвожу сказати, що ми над цим працюємо, значить, якщо це буде об'єднання, то оно буде не раніше нового року. Тут есть свои плюсы и свои минусы. Плюсы ⁇ это более координация в, ну, нельзя, в одни руки системы жилищно-коммунального хозяйства, чтобы иногда на совещаниях, не только на совещаниях, а в быту, в работе не возникало. Это не мое, это, это жилищного, не... это коммунального. Такие вопросы есть, хотя они сведены до минимума. Но это позволит, вы знаете, сконцентрировать средства на проблемы, которые... Мы же анализ в основном делаем всю зиму и после проведения зимы. И именно вот в те объекты, которые идут в капитальный ремонт жилого фонда, тут и Дима говорил, Ткачук и, и Скарпат, что в принципе жители лучше знают. Жители хорошо знают эти проблемы, но и есть сегодня работа МИЦ это 1580, это сегодня работа ЖЭКа, и мы анализируем по количеству жалоб и по количеству каких-то аварийных ситуаций, которые сложились в зимний период по конкретным домам, и уже из этих конкретных домов при минимуме финансирования, в общем-то, выделяется та группа домов, которая ну, реально должна делаться, то ли по крыше, то ли по инженерным сетям. Посмотрим, мы взвесим все за и против по департаменту жилищно-коммунального хозяйства и где-то, я думаю, к сентябрю предоставим свое видение на обсуждение как общественности, так и депутатскому корпусу, депутатским комиссиям жилищно-коммунальной, І депутатської комісії бюджетної, і другим комісіям. Ну і, звісно, я думаю, що ми все запустимо механізм, механизм, громадсько, щоб чтобы общественность нам теж подсказав. Долучились. От якраз про це давайте трошки більше поговоримо. Наші, скажімо так, експерти на початку говорили про те, що однієї складової успіху в ЖКХ треба залучати громадськість і працювати відкрито. Процес, скажімо так, складання того самого переліку будинків, там де потрібно проводити ремонт, ремонти доріг. Він завжди був таким, скажімо так, не дуже прозорим, тому що цей перелік складався, потім він змінювався, і ті будинки, які дійсно потребували ремонту, вони туди не входили. Як ви бачите, ці всі зміни, і от сам залучення громадян до цього процесу, це що? Громадське обговорення, чи будете писати ну, ну, ОСББ і я вам скажу, що практично сьогодні в Житомирі і це факт, воно немножко пасивно, але тим не мене, є сьогодні создан так званий інститут старших домов. Он создан, он є, це факт. Другое дело, многое зависит от активности самих старших домов. Но довольно большое количество людей, очень активных, они в принципе не стесняются, приходят. и У нас двери открыты, у нас по понедельникам в 3 часа дня совещание системы жилищно-коммунального хозяйства, и там ну, двери не закрыты. И старшие домов ходят, и просто люди ходят. Бывают иногда даже конфликты, но знаете, там на личности, когда переходят э, споры или дискуссии. Но не, не все так вот, вот как вы сказали, ведь не рождаются дома. Вот мы захотели и включили в список. Это все обсуждается на депутатских комиссиях. Перед тем, как оно выносится на сессию, это все проходит через депутатские комиссии. У нас сегодня довольно, довольно большое количество депутатов-мажоритарщиков. Естественно, каждый из депутатов-мажоритарщиков переживает за свой хочет. округ и, конечно, отстаивает дома своего округа. Но у нас бюджет не резиновый. Я вам говорю, что по 2014 году по капитальным работам мы практически еще и не начинали финансироваться. Хотя уже... уже не будет это начинать. То есть мы вот латаем, 13-й год заканчиваем, переходящие объекты. Сейчас что возможно, и причем я не критикую казначейство, это реалии по всей стране. Что возможно казначейство пропускает вот сейчас там на дороги, на, на внутриквартальную асфальтировку, что-то на ремонт и что-то на инженерные сети. Но это, на этих средств явно недостаточно, для того, чтобы я вот мог посмотреть людям в глаза и сказать, вы знаете, мы город подготовили к зиме, у если у вас есть вопросы, ну, про коммунальный рай вообще нечего говорить. Это касается не только Житомира, а всей страны. Значит, я вам скажу две цифры или три. Вот про коммунальный рай. Значит, по коммунальному раю, значит, для того, чтобы у нас наступил коммунальный рай, нам по водоканалу нужно сегодня не менее 350-400 миллионов гривен. По теплости цифра чуть меньше, ну приблизительно, такая. Это да, самовражающая. Понимаете, поэтому и что касается жилого фонда, то же самое. У нас жилой фонд в основном 60-х, 70-х, 80-х годов. Состояние вы его знаете, даже внешне по фасадам зданий. Вот. И ситуация сложная. Единственное, что вот сейчас плотно работаем над тем, чтобы у нас хоть и в случае какой-то аварийной ситуации, которая сложилась, чтобы у нас не перекрывался дом, а закрывались стейки для того, чтобы уменьшить потери. Тобто ситуація під контролем. но о том, щоб знайти ситуа... називати комунальним раєм, у нас Київ сьогодні далеко не я вам рай. скажу, що в столиці України ситуація не лучше, ніж в Житомирі. У нас по оперативності ліквідації аварії ситуація наверное, поліче, ніж в Києві. Давайте поговоримо про фінанси. Уряд підняв тарифи, газ, електроенергія, вода, всі ці речі. Але... Я, я, я не пам'ятаю, здається, за три роки вперше місцевої, місцевій владі дали можливість самим піднімати тарифи. Проясніть цю ситуацію, що тут, скажімо так, дійсно відповідає тим заявам, які є, а що не так. Місцева влада має можливість піднімати там тарифи чи опускати, і яка ситуація? На сьогоднішній день городська власть не має права по тарифам. сегодня решает, что касается Житомир газа и Облэнерго, энерго решает НКРЭ, Национальная комиссия регулирования энергоносителей. Что касается водоканала тепловиков решает национальная комиссия по регулированию тарифов в Киеве. Вот это немножко, вот я понимаю, о чем вы говорите, было послабление буквально на днях, это касалось инспекции по ценам, это в основном касается жилищных организаций, ну и коммунальных, которые, в общем-то, не должны проходить и процедуру в Киеве подтверждение или проверку инспекции по ценам. Но они так или иначе проходят здесь и тот же антимонопольный комитет, и тот же департамент экономического развития городского, который перепроверяет эти цены. То есть практически сегодня тарифная политика она осталась в Киеве. Змінили тільки назву, а то все залишилось. Давайте поговоримо таку річ. Ви зараз називаєте цифри там, 350 мільйонів на водоканал. Більше Це довгосрочна цифри, програма, звісно. Ще більше цифри, я думаю, на ЖЕК і на всі ці речі необхідно. А в своїй ступній промові ви сказали, що одним із головних завдань. Буде підвищення якості надання комунальних послуг. Як це можна зробити, якщо в місті в комуналці стільки дірок, що грошей просто космос? Потрібно? Я вам скажу, що сьогодні у нас є тариф по обслуженню, допустим, квартири, да, по старому кварталу, по обслуженню дому. Значить, тут і депутат Величко об этом говорив. Значит, у нас сегодня практически на каждый дом, ну практически есть по домовой или по, по квартирной учету. То есть человек может зайти в ЖЭК и четко знать, на что потрачены деньги. Мы сегодня город готовим к зиме, в общем-то, практически за счет тех средств, которые жители платят Закон. за квартиру. То есть сегодня очень важно, чтобы вот тот минимум 12 услуг, которые есть, чтобы он оказывался качественным. Потому что сегодня основным источником поступления средств как в ЖЭКе, так в водоканал, так и все практически системы жилищно-коммунального хозяйства, это население. И от того, как качественно будут оказываться услуги, как будто первое, это основе, вот вроде как бы не связано, хотя и связано. Вот, каждое совещание начинается и заканчивается, чтобы и вроде как подвижки есть, убрать из общения не только руководителей, но и мастеров, это элемент хамства. Сервис. Меньше, Начиная, вот, не будет хамства, не будет чванства, когда человека выслушать. Может быть, ему 100% не помогут, но когда человек приходит, а вы, вы понимаете, когда у меня был, когда я работал главным инженером водоканала в 90-е годы, и они были не менее, в общем-то, сложные, чем сейчас, у меня был очень такой мудрый слесарь обычный, который жителям, когда водоканал приезжал на какую-то аварию, он им говорил, что мы как скорая помощь, мы приезжаем, когда вам тяжело. И вот когда они ликвидировали аварию и, и появлялась вода в доме, люди благодарили. То же самое мы сегодня с системой жилищно-коммунального хозяйства как скорая помощь и опора, конечно, у нас на население, на людей. Элемент хамства – это первый, который должен быть убран, а дальше вот тот перечень услуг, который оказывается и уборка, и вывоз мусора. И если не дай бог что-то случилось в подвале, залитие подвалов, основная задача, чтобы это не переходило в долгий процесс. Вы понимаете, чем качественнее работает Джек, тем меньше люди ходят в исполкоме на прием к заму мэра. Вот когда приходят они к тебе, это как последняя инстанция. И вот они уже тебе приходят тебе за помощью, понимаете. И то, что говорил вот Скарпат, конечно, нужна реформа ОСББ, у СББ, и не только ОСББ, это и управляющие компании. У нас же вот единственный город, один из многих городов на Украине, где в системе жилищного хозяйства присутствуют все виды, все формы собственности, разрешенные законодательством Украины. У нас есть и кооперативы, у нас есть и ЖЭКи, и у нас есть и СББ, у нас есть и управляющие компании, у нас есть и ведомственный жилой фонд. Мы имеем на вашем Мы можем, досвид, вот, вашу... мы можем еще, анализировать. Еще Я вам скажу, что у нас есть ряд ЖЭКов, не хотел бы, знаете, рекламировать, потому что другие обидцы. У нас есть ряд ЖЭКов, которыми даже в голове нет их ликвидировать. Которые сегодня и Достойно работает, по которым очень мало жалоб, и который, в общем-то, довольно успешная и собираемость средств. Это заслуга ж... начальника ЖЭКа? Я чи... думаю, что это заслуга коллектива. ЖЭКа. многое зависит ну, от, органи... от организации. К сожалению, у нас сегодня, при всем том, что Дима ткачу говорил, конечно, надо дорогу давать молодым. Но вы можете, вы можете не верить, можете нет, имея, допустим, агроколледж, здесь факультет водопровода водопровод и канализации. У нас сегодня там средний возраст водоканала работников подходит 50% годам. Хотя и, вроде есть и колледж, который выпускает тоже специалистов средних звена. У нас сегодня, я вам говорю откровенно, но ну, довольно короткая скамейка запасных. Может быть, я просто еще многих ребят молодых не знаю, но я сторонник, в общем-то, реальный сторонник омоложения. Я и сейчас, когда, в общем-то, шел за мэра, то прекрасно понимаю, что там, допустим, сколько там будет отпущено времени, но я думаю, что это будет не длинный период. Конечно, надо подготовить Заміну не стокамні, скока на готові мені знайдуть заміну. Вопросів надо вот середнє звіно і руходящий катер надо готувати. А серед серед тих людей, активістів Діма Ткачук, той саме Ігор Скоропад, люди, які в цій сфері, які розуміють і бачать ці проблеми. Чи можете ви прогнозувати, що дехто із них скоро опиниться? Почому ні? Конечно, я не исключаю тут, вы понимаете, чтобы не сложилось впечатление, эти должности медом, медом не намазаны. Это, это вот, если говорить откровенно, в общем-то работа руководителя ЖЭК или руководителя водоканала, то ли начальника, то ли главного инженера, то же самое у тепловиков, то же самое у зеленого хозяйства, отрасль то большая, то же самое предприятие искусственных сооружений, это работа ну, в 18 часов в день. Это при условии того, что нет ситуаций, когда тебя ночью. Дякую за відповідь. У тому, що в Житомирі з'явиться чи не з'явиться комунальний рай. Нас сьогодні переконував Едуард Кругляк. Дякую вам, що знайшли час до нас зайти і віддати відповідь. Дякую. Система ЖКХ міста Житомир, як і всієї України, потребує нашої активної участі в її реформуванні. Права на пасивності сьогодні ми не маємо. Миру вам та терпіння. Це була гаряча лінія. Мене звати Дмитро Клименко. До побачення.